Om Jnanatim Arandasya Jnananjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Sanyavadi Paschacha Deshatarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhubhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So we're reading Srimad we're reading Nectar of Devotion, and we're on chapter number 18, which is Character of One in Ecstatic Love, or Bhava. Итак, мы читаем Нектар преданности, 18 главу, которая начинается, которая называется «Качество человека, достигшего стадии экстатической любви». And Srila Prabhupada is discussing different kinds of attachment to Krishna, which are not, which are of, which may be seen in people who are not actually pure devotees. И Шрила Прабхупада описывает качество людей, которые внешне не выглядят как чисто преданные. And he explained one type of attachment is called shadow attachment, and another type of attachment is called reflective attachment. И один тип привязанности называется отраженная привязанность, а другая привязанность называется теневая привязанность. And Srila Prabhupada terms this the shadow attachment, he describes it as transcendental attachment. Thinking about transcendental attachment, either shadow or para. Right? Итак, мы читали о трансцендентной привязанности, привязанности пара, либо привязанность теневая. So you go ahead and read Tatiana. Оскорбление лотосных стоп чистых преданных в зависимости от их тяжести по-разному сказывается на трансцендентной привязанности обоих видов. Если оскорбление очень серьезное, то привязанность может быть практически сведена на нет. А если не слишком, то привязанность может ослабеть, превратившись в привязанность второй или третьей категории. All right, so we have that, this kind of attachment could be It can be an advantage. It can help one advance if you get the mercy of a devotee. Through the mercy of a devotee, you can make great advancement. И этот один из видов привязанности может очень помочь через милость чистого преданного, и с помощью этой милости вы можете очень сильно продвинуться. But then we also should understand that if one commits offenses against a devotee, then it will be very damaging to the devotion. Но мы также должны понимать, что если человек совершает оскорбление по отношению к преданным, то это очень сильно разрушает преданность. In chanting the holy name, the first offense is to blaspheme devotees who dedicated their lives to propagating the glories of the holy name. И среди оскорблений преданных первым является среди оскорблений святого имени первым является то, что первым является поносить преданных, которые посвятили свою жизнь святому имени. And,
The offense against pure devotees is described as a mad elephant offense, just like an elephant can destroy everything in the garden. И оскорбление чистых преданных называют оскорблением дикого слона, подобно тому, как дикий слон может разрушить в саду абсолютно все. So Srila Prabhupada's explaining there are different degrees of offenses. It's not that all offenses are the same. Some offenses are more serious than others. И Шрила Прабхупада говорит, что существуют различные степени оскорблений. То есть не все оскорбления одинаковы. Какие-то оскорбления более серьезные, чем другие. And if the offense is more serious, then the damage to our devotion will be greater. И чем сильнее, и чем серьезнее оскорбление, тем сильнее разрушается преданность. Okay, so go ahead and read some more. Если преданного начинает привлекать идея освобождения или растворения в бытии Брахмаджоти, его экстаз либо постепенно убывает, доходя до уровня отраженной привязанности или привязанности пара, либо вырождается в идею анграхопасаны. Слово анграхопасана относится к такому живому существу, которое начинает процесс духовного познания, отождествляя себя с Верховным Господом. Для этого существует специальный термин – монизм. Монисты считают себя едиными с Верховным Господом. И поскольку они не видят разницы между собой и Верховным Господом, они считают, что поклоняясь себе, они поклоняются Высшему Целому. So one of the most serious offenses which one can commit is impersonal, to take up the impersonalist philosophy. И одно из самых серьезных оскорблений, которые может совершить человек, это принятие философии имперсонализма. And the impersonalists, their desire, their goal is to merge into the oneness of Brahman. И целью имперсоналистов является слияние с Брахманом. And for them, they think there's some ecstasy in merging into Brahman. И они думают, что в слиянии с Брахманом есть некий экстаз. And so the result is that their attachment will gradually diminish. И результатом этого является то, что их привязанность постепенно ослабляется. And Prabhupada describes that sometimes people even take up the philosophy of this anugrahopasana. И Шрила Прабхупада пишет, что иногда люди даже принимают философию ануграхопасаны. So that inside this anugrahopasana, one thinks that they eventually become the supreme lord. И согласно этой философии ануграхопасаны, человек думает, что он на самом деле является Верховным Господом. So, of course, this is not devotional service. This is the monist philosophy. И, конечно же, это не является преданным служением, это философия монистов. He thinks that he is actually one with the supreme lord. И монист считает, что он един с Верховным Господом. And so he thinks if he worships himself, then he's worshiping the supreme lord. И поэтому он думает, что если он поклоняется сам себе, то таким образом он поклоняется Господу. He thinks there's no difference. И они думают, что в этом нет никакой разницы. So, of course, this has nothing to do with devotional service. И, конечно же, это не имеет ничего общего с преданным служением. But this is what happens if people are attached to this idea of becoming one, of merging. И это то, что происходит, если люди идут за этой идеей слияния с единством. Okay, go ahead.
Иногда можно видеть, как неофит с большим воодушевлением поет и танцует, находясь при этом под впечатлением, что слился с высшим целым. Концепция монизма не имеет ничего общего с чистым трансцендентным преданным служением. С другой стороны, в тех случаях, когда видно, что человек достиг очень высокого уровня преданности, минуя ступень следования регулирующим принципам, нужно понимать, что этот уровень преданного служения был достигнут им в прошлой жизни. По той или иной причине его духовное развитие временно приостановилось, скорее всего из-за оскорбления лотосных стоп преданного, и теперь он предпринимает следующую попытку продолжить свой путь. Подводя итог, можно сказать, что устойчивого прогресса в преданном служении можно достичь только общаясь с чистыми преданными. Okay. So, Prabhupada is explaining that sometimes people come to devotional service and they're just a neophyte, they're very new devotees, but when there's a kirtan, they dance and chant with great energy and enthusiasm. И Шрила Прабхупада описывает, что когда человек приходит в сознание Кришны, то есть он неофит, он новичок в этом, но когда он слышит киртан, он поет и танцует с большим воодушевлением, с большим энтузиазмом. And actually, he's not just dancing and chanting for the pleasure of Krishna. It's not really the mood of pure devotion, but his dancing and chanting is thinking that he has become one with the Supreme Lord. И в это время он не поет и танцует ради Верховного Господа, он поет и танцует, поскольку находится под впечатлением того, что слился с высшим целым. So we see, you know, somebody is behaving like a devotee, but within his mind he's not thinking of service to Krishna. He's thinking he himself has become one with the Supreme Lord. И таким образом человек может внешне вести себя как преданный, но внутри себя, в своей голове, в своем мышлении, он думает о том, что он слился с высшим целым. So it's not just the activities. You have to consider also the internal consciousness. Таким образом, это не только должна быть внешняя деятельность, но также это должно быть внутреннее сознание. So, if people are thinking of becoming one with the Supreme, this is monist, this is the Advaita philosophy, this is not what Lord Chaitanya taught us. И если человек думает, что он слился со Всевышним, то он монист. Это философия Адвайты. Это не то, что давал нам Господь Чайтанья. So, that kind of philosophy has nothing to do with devotional service. И такого рода философия не имеет ничего общего с преданным служением. But if we see that a person has got somebody comes to a high standard, someone's at a high standard of devotion, but they never did any of the regulative principles. They never did, maybe they didn't get trained, they didn't do bhakta program, we didn't see them as a neophyte, but somehow they've already come to a high standard of devotion. And then we should think that they must have been a devotee in their former life. И бывают такие случаи, когда человек достигает очень высокого уровня преданности, при этом он не следует каким-то регулирующим принципам, то есть он не проходит бхакта-программ или еще что-то, то есть, но при этом он достаточно находится на высоком уровне духовного развития, и мы должны понимать, что этого уровня он достиг в своих прошлых жизнях. So, why would such a person, somebody was a devotee in their former life, in their previous life, why would they become a new devotee now? Why are they becoming a new devotee now? Something must have happened previously
when they were doing devotional service. Something must have happened to stop their devotional service. И если такие люди в своей прошлой жизни достигли высокого уровня преданности, а в этой жизни они снова стали неофитами, то это значит, что в своей прошлой жизни что-то случилось в их духовном развитии, что приостановило его. Whatever devotional service we do, we never lose the benefit. И какое бы преданное служение мы ни совершали, мы никогда не теряем благо, полученное от него. But if somebody commits offenses, especially an offense against a pure devotee, then their devotional service may be stopped for some time. Но если кто-то совершает оскорбление, особенно оскорбление чистого преданного, тогда преданное служение может приостановиться на какое-то время. Certainly, if you've committed an offense against a pure devotee, you're not going to go back to Godhead. И, конечно же, если вы совершаете оскорбление по отношению к чистому преданному, вы никогда не вернетесь к Богу. At least you cannot go back to Godhead right away, not until you've atoned, until you purified yourself for the offense against the devotee. По крайней мере, вы не сможете вернуться обратно к Богу до тех пор, пока вы не очиститесь от этого оскорбления. So if somebody comes to Krishna consciousness, and somehow they've immediately come to a high standard of devotion, then they must have committed some offense in their past life. Так или иначе, если человек приходит в сознание Кришны, он тут же поднимается на достаточно высокий уровень преданности, это значит, что в своей прошлой жизни он совершил какое-то оскорбление. And that offense took them out of devotional service for some time. И это оскорбление на какое-то время увело его от преданного служения. And when they come back again, now it's like their second chance. И когда такой человек возвращается, это что-то сродни второму шансу. So the person is being given another chance to continue. He'll continue from where he left off. If he was already advanced, he will continue from where he left off. И таким образом ему дается еще один шанс, если он уже начал свое преданное служение, еще один шанс продолжить с того места, на котором он остановился. So we want to progress in devotional service. We have to be very careful in our dealing with pure devotees. We have to be very careful how we associate with them. Если мы хотим продвигаться в преданном служении, то мы должны очень внимательно относиться к нашему общению с чистыми преданными. Мы должны быть очень внимательны в том, как мы с ними взаимодействуем. Go ahead, please. Если человек способен постепенно совершенствоваться в преданном служении, в этом нужно видеть беспричинную милость самого Кришны. Тому, кто полностью избавился от привязанности к материальному наслаждению и развил в себе чистую экстатическую преданность, ни в коем случае не следует питать недобрых чувств. Даже если в какие-то моменты своей жизни он случайно отступается и нарушает некоторые принципы преданного служения. Это подтверждается и в Бхагавадгите, где говорится, что человек, обладающий непоколебимой верой в Верховного Господа и беззаветно преданный ему, даже если иногда случайно и проявляет качества, не соответствующие идеалу чистого преданного, все равно должен считаться чистым. Его непоколебимая вера в преданное служение, в Господа Кришну и духовного учителя возводит его деятельность в преданном служении на очень высокий уровень. So Prabhupada is describing, Srila Prabhupada is describing to us, if we can gradually advance in devotional service, it's the mercy of Krishna. И Шрила Прабхупада нам говорит, что если мы способны постепенно совершенствоваться в преданном служении, то это милость Кришны. And Prabhupada said the mercy of Krishna directly is Krishna himself giving mercy. И милость Кришны — это значит, что Кришна напрямую сам лично дает эту милость. So that mercy of Krishna may also come through the spiritual master. И эта милость Кришны также может идти через духовного учителя. But whatever progress we can make, it's certainly
it's not our own doing, but it's only by the mercy of Krishna and his pure devotees. И весь тот прогресс, который мы способны совершить, это не наши собственные заслуги. Это все происходит по милости Кришны и его чистых преданных. And then Prabhupada continues, he describes that somebody may be completely detached from material enjoyment, they have no material desires, and they've developed ecstatic love, they've got this bhava for Krishna. И далее Шрила Прабхупада описывает, что тот, кто полностью избавился от привязанности к материальному наслаждению и развил в себе экстатическую преданность бхаву Кришне. We described the nine characteristics of somebody on this platform of ecstatic devotion. И мы описывали 9 характеристик того, кто находится на уровне экстатической преданности. Qualities like, you know, they take great pleasure in chanting the holy name. Такие качества, как то, что они, такие люди получают великое удовольствие от воспевания святого имени. And they're very attached to living in a holy place and here discussing the holy place. И они получают огромное удовольствие от того, что проживают в святом месте, либо рассказывают о святых местах. And they're very careful not to waste any time. И они очень внимательно подходят к тому, как используют свое время, не тратят его попусту. They use every moment for the service of Krishna. Они используют каждое мгновение для служения Кришне. And they're always discussing Krishna consciousness and topics of Krishna. И они всегда обсуждают темы, связанные с сознанием Кришны и Кришной. And so sometimes people who have these kind of qualities, sometimes they may do something which is not really the standard of pure devotion. И иногда люди, которые обладают этими качествами, могут сделать что-то, что на самом деле не соответствует стандартам чистой преданности. So if we find somebody like that, we shouldn't be envious of them. И если мы видим такого человека, то мы не должны на него злиться. Right. That he has many good qualities, but he may have some, he may be doing something which is not really proper. А возможно, у него очень много хороших качеств, но он совершает что-то, что на самом деле не является правильным. So we have to be very careful how we regard them. Don't be envious of them. И мы должны быть очень внимательны к тому, как что мы проявляем к ним уважение. Мы не злимся на них. And Prabhupada then refers to the verse in the Bhagavad Gita in the 9th chapter where it says api chet sudaracharo bhajatin mam ananyabhak, where it said that where Lord Krishna says that somebody may have some, he may be doing something which is very very bad, which is not the standard at all of pure devotion, but because they have got very strong faith in Krishna and devotion to him, there is understood that they will very soon be transcendentally saturated. И далее Шрила Прабхупада ссылается на 9 главу Бхагавад-гиты, где Кришна говорит, что человек, даже если он случайно проявляет качества, которые не соответствуют идеалу чистого преданного, но при этом он беззаветно предан Господу, он все равно должен считаться чистым преданным. So because you've got such strong faith in Krishna and in devotion to Krishna, they're still considered pure souls. И если такие люди имеют сильную веру в Кришну, в преданное служение, то они считаются чистыми душами. Even they're doing something accidentally, which is not pure devotion.
Даже я не, если они случайно совершают что-то, что не является чистой преданностью. Of course, the idea is that very quickly, very soon they will give up their fault. И, конечно же, идея в том, что очень быстро они избавляются от такого рода ошибок. You cannot think that you can go on committing these sinful things, these sinful activities again and again. То есть, still be considered pure. You cannot do that. То есть человек не может совершать снова и снова эти ошибки и при этом считаться чистым преданным. So, but because if a person has got very strong faith in Krishna and in the spiritual master, then certainly that person will be very highly elevated in devotional service. И поскольку человек имеет сильную веру в Кришну и в духовному учителя, то очень скоро он становится достаточно возвышенным в преданном служении. So, having that kind of very strong faith in devotional service and in Krishna, it is very special, and we should appreciate that a person has that kind of faith. И если у человека есть очень сильная вера в преданное служение или в Кришну, это что-то очень особенное, и мы должны очень ценить это. And we should think, I wish Krishna gave me that kind of faith. И мы должны думать, я хочу, чтобы Кришна дал и мне такую же веру. And we shouldn't be envious of someone. We shouldn't just find fault in them. И мы не должны злиться на кого-либо, либо мы не должны завидовать кому-либо и искать такого рода ошибки в ком-то. But rather we should think, oh, they have such so much devotion, so much faith. Вместо этого мы должны думать, о, этот человек, у него так много преданности, так много веры. Okay, go ahead. В Нарисимха Пуране говорится, если тело и ум человека целиком заняты служением Верховному Господу, но при этом он совершает какие-либо недостойные поступки под влиянием его непоколебимой преданности, эта предосудительная деятельность в очень скором времени, несомненно, будет сведена на нет. Иногда это сравнивают с пятнами, различимыми на полной луне, которые кажутся следами от оспы. Однако эти пятна не могут затмить сияние полной луны. Подобно этому, небольшие недостатки человека, полностью погруженного в преданного служения, не следует принимать в расчет. Привязанность к Кришне – это трансцендентное блаженство. Крохотное пятнышко материального недостатка теряется посреди безграничного океана трансцендентного блаженства. All right, so Srila Prabhupada is giving scriptural evidence. Rupa Goswami must have also presented this evidence, a statement from the Nisringa Purana. И Шрила Прабхупада приводит доказательства из священных писаний, и должно быть, и Рупа Госвами также приводил эту цитату из Нрисимха Пураны. That if a person uses his body, mind and activities for the service of Krishna, he's using body, mind and activities, maybe words, maybe his hands, his legs, he's using everything in his senses in the service of Krishna. И такой человек, он использует тело, ум и свою деятельность, может быть, свои слова, руки или ноги в преданном служении. But externally you can see sometimes that he's engaged, he's doing something which is not devotional service, which is maybe a very bad habit. Но внешне он может при этом совершить какие-то поступки, которые мы не расцениваем как преданное служение. Возможно, это какая-то плохая привычка. But if he's actually doing devotional service, then the effect of the devotional service will be such that he will very soon give up the bad habit.
Но если он на самом деле занимается преданным служением, то эффект этого преданного служения будет таким, что он в скором времени непременно избавится от этой плохой привычки. If he continues with the bad habits, then that means his devotion is not very high standard. Но если он продолжает свои плохие следовать своим плохим привычкам, это значит, что его преданность находится на не очень высоком уровне. So that's how we can understand who is actually on the high standard of devotion. И это то, как мы можем понять, кто на самом деле находится на высшем уровне преданности. We cannot think that we can go on doing bad activities, sinful activities, and at the same time do pure devotional service. Мы не должны думать, что если мы совершаем какую-то плохую деятельность, что в то же самое время мы можем совершать чистое преданное служение. There may be some faults. There may be some faults, but these faults have to gradually be removed. Да, могут быть какие-то ошибки, недостатки, но они постепенно должны уходить. We cannot go on with the bad habits. We have to give them up. И мы не должны позволять своим плохим привычкам проявляться дальше. Мы должны избавляться от них. Then Srila Prabhupada adds his own example. He gives the example about the moon, how it has marks on it and spots on the moon, but still the moon is very beautiful. И дальше Шрила Прабхупада приводит свой собственный пример с Луной, когда мы видим на поверхности Луны какие-то пятна, но тем не менее она все же остается прекрасной. So little faults, if you're doing a lot of devotional service and some little faults, then it's not taken very seriously. Если вы совершаете очень много преданного служения, то какие-то незначительные ошибки, недостатки, они не принимаются всерьез. So if one has a strong attachment to Krishna, even though there's some faults or some defects there, then the defects will not have much effect. Если у кого-то есть сильная привязанность к служению Кришне, если даже такой человек совершает какие-то ошибки, то они не играют очень большой роли. Just like the marks on the moon, they don't reduce the beauty of the moon. Это подобно тому, как пятна на Луне, они не уменьшают ее красоты. So we saw Srila Prabhupada had that mood, and he applied that principle in dealing with devotees. И мы видим, как Шрила Прабхупада находился вот в этом настроении и использовал эти принципы в общении с преданными. There was one devotee, he was the temple president of a temple in the USA. I think it was in Detroit, in America. И в Америке был один такой человек, президент храма, я думаю, что это было в Детройте, в Америке. So, this devotee, he was, he loved to worship the deities, he really did beautiful service to the deities, he was very attached to the deities. И этот преданный был очень на самом деле сильно привязан к божествам, и он совершал им очень замечательное служение. And he was the temple president, and he'd done a lot of service, and they brought some very nice people to Krishna consciousness. И он был президентом храма, у него было очень много служения, он привел в сознание Кришны очень много замечательных людей. And Prabhupada really appreciated that the devotee had done so much nice service. И Шрила Прабхупада, на самом деле очень ценил его, что он сделал так много замечательного служения. So after some time, Prabhupada came back and he visited the temple again, and there was a new temple president. So Prabhupada said, what happened to that other devotee who was the temple president?
И спустя какое-то время Шрила Прабхупада снова приехал в этот храм, но там уже был новый президент храма. И Шрила Прабхупада спросил, а что же случилось с тем, с предыдущим президентом храма? So, they said, Prabhupada, we had to take him out because he was not chanting his rounds. So he's not the president anymore, we made a new temple president. И ему ответили Шрила Прабхупада, мы выставили его из храма, поскольку он не повторял свои круги, и таким образом нам нужен был новый президент храма. So Srila Prabhupada was very angry. He said, why you did that? He said, how you could do that? You took that devotee out, being the temple president, just because he wasn't chanting his rounds. He said, this is not good. He said, he was doing so much service. И Шрила Прабхупада был в большом гневе. Он говорил, как же вы могли так поступить? Этот человек был президентом храма, и из-за того, что он не читал из своей круги, вы его выгнали, он сделал так много преданного служения. He said, you may encourage him to chant his rounds, and you can ask him to do more, to improve the quality of his chanting. But you cannot just simply take him out of his service and remove him from the position. That was not good. Вы могли вдохновить его, повторять круги с большим качеством, но вы не могли просто отнять у него то положение, которое он занимал, и вы забрать у него служение и просто удалить его из храма. So Prabhupada recognized devotee's ability and you know, he understood that sometimes they were lacking in their sadhana, that, you know, maybe they're not strict in chanting or something. But when he saw them do a lot of service, he always appreciated it. И Шрила Прабхупада распознавал очень хорошо способности преданных, и даже если он и когда он видел, что этот человек совершает очень много служений, несмотря на какие-то свои недостатки, он все равно очень ценил их. Another time in London, the temple president of London started to tell Prabhupada, he started to criticize one devotee who was very, very senior devotee, who was probably the most senior devotee. И есть и другая история, когда президент храма в Лондоне начал критиковать одного преданного, который на самом деле был вот одним из, на самом деле, самым старшим преданным. And the temple president started to say things about him which were not very pleasant, you know. And when he started to say these things, Prabhupada just turned to the sannyasi who was there and he said, tell him to go. And who was he? Tell him who was him? That was the temple president of the Bhaktivedanta Manor. He said, tell him to go, get him out of here. Prabhupada didn't want him to sit there and criticize a devotee in front of him. Prabhupada wouldn't even listen to him. He said, get him out of here. И когда этот преданный таким образом критиковал другого преданного, Шрила Прабхупада повернулся к саньяси, который находился рядом, и сказал ему, скажите ему, этому человеку, который на самом деле был президентом храма Бхактивиданта Мэнри, он сказал, скажите ему, чтобы он просто убирался отсюда. И Шрила Прабхупада не хотел разговаривать с ним и видеть его. So even you're the temple president and you have a position that doesn't give you the right to criticize a senior devotee. То есть, если ты даже президент храма, у тебя такое высокое положение, то это не дает тебе права критиковать старшего преданного. And the temple president got thrown out of Prabhupada's room. И президент храма, он выбежал из комнаты Шрилы Прабхупады. So you have to be very careful when it comes to criticizing people. You don't want to do it. It's better not to say anything. Таким образом, вы должны быть очень внимательны к тому, чтобы не критиковать преданных. Вы лучше промолчать.
All right, so this is the end of chapter 18. And chapter, you know, we've been studying the first section of the Nectar of Devotion was discussing about sadhana bhakti. And we heard about two kinds of sadhana bhakti. There was the Vaidhi bhakti and Raganuga bhakti. Итак, это был конец 18 главы. На самом деле мы уже с вами изучили половину нектара преданности, в которой рассказывалось о садхана бхакти, и мы также с вами говорили о том, что садхана бхакти бывает двух видов: вайди садхана бхакти и рагануга садхана бхакти. And then above that, the chapters 17 and 18 were describing bhava bhakti. И 17 и 18 главы описывали Бхава-бхакти. So we can come to Бхава-бхакти. You could come to Бхава-бхакти from Вайди-бхакти, or you could come from Рагануга-бхакти, to Бхава-бхакти. И к Бхава-бхакти вы можете прийти с уровня Вайди-бхакти, либо с уровня Рагануга-бхакти. It's not that everybody is going to come through Бхава, through Рагануга-бхакти to Бхава-бхакти. Not everybody has to. То есть не каждый должен обязательно пройти этот путь от Рагануга Бхакти к Бхава Бхакти. So now we're going to go on to chapter 19, which is about Prema Bhakti. И мы переходим к 19 главе, которая будет рассказывать о Prema Bhakti. There are three different levels of devotional services. Devotional service and practice, sadhana bhakti. There's devotional service in ecstasy, bhava bhakti, and devotional service, love of God, prema bhakti. Итак, существует три уровня преданного служения: преданное практическое преданное служение, садхана бхакти, практическое служение в экстазе, бхава бхакти, и преданное служение в любви. Prema Bhakti. So this coming to Prema Bhakti, this is a very, very high level of devotional service. И Prema Bhakti — это очень высокий уровень преданного служения. Anyway, we need to hear about these things because this is the goal. Lord Chaitanya Mahaprabhu came to bring everyone to this mood of love of God. Но тем не менее мы должны знать обо всех этих вещах, ибо Господь Чайтанья проходил для того, чтобы всем и каждому дать этому настроение любви к Богу. The goal of life, prema punartho mahan. The goal of life is to develop love of God, prema bhakti. И целью жизни является развить любовь к Богу, prema bhakti. So we know what the goal is, and the process to develop prema bhakti is devotional service, to do bhakti, to do devotional service. И мы знаем, какова цель и процесс, как прийти к этой цели, это преданное служение. Okay, so go ahead, read chapter 19. Глава 19. Преданное служение в чистой любви к Богу. Когда желание любить Кришну в присущей для данного преданного форме отношений с Ним углубляется, чувство такого преданного называют чистой любовью к Богу. Преданный начинает с того, что действует в соответствии с регулирующими принципами преданного служения, выполняя указания своего духовного учителя. Когда в процессе этого он полностью очищается от материальной скверны, в нем развивается привязанность и вкус к преданному служению. Со временем, углубляясь, привязанность и вкус превращаются в любовь. На самом деле слово «любовь» можно употреблять только для обозначения отношения с личностью Бога. Оно неприменимо к отношениям, характерным для материального мира. То, что в материальном мире называют любовью, есть не что иное, как вожделение. Между понятиями любви и вожделения лежит пропасть. Они также отличаются друг от друга, как золото от железа. В Нарада Панчаратре ясно сказано, что великие авторитеты Бишма, Прохлада, Удава и Нарада называют чистой любовью к Богу такое состояние человека, в котором его вожделение полностью перенесено на Всевышнего,
а его представление о родственной близости тоже связаны только со Всевышним. I was listening to Srila Prabhupada's lecture yesterday morning, and Prabhupada was giving a very nice example by speaking about love of Krishna. But Prabhupada gave an example to help us understand love. И вчера утром я слушал очень замечательную лекцию Шрилы Прабхупады, и он привел очень замечательный пример с тем, чтобы дать нам понять, что такое любовь к Богу. And Prabhupada was telling about how a woman has a child, you know, a mother. She has a child. And to the mother, the child is very beautiful. Everybody else, they think, child is not very beautiful, not very special. But to the mother, because it's her child, because she has the love for the child, she thinks the child is very beautiful. Например, у женщины есть ребенок, и для матери ребенок всегда будет самым красивым, даже если другие будут думать, о, ну этот ребенок не слишком такой уж и симпатичный для нее, как для матери, он будет всегда самым прекрасным. So in a similar way, devotee, when we develop love for Krishna, we will actually be so attracted by the beauty of Krishna. И когда мы развиваем эту любовь к Кришне, мы становимся так сильно привязанными к любви к Кришне. But in our Кришне. In our conditioned state, we cannot appreciate the real beauty of Krishna. И в нашем обусловленном состоянии мы не можем оценить истинную красоту Кришны. But when we actually have love for Krishna, then we will appreciate so much the beauty of Krishna. Но когда мы развиваем любовь к Кришне, то мы начинаем очень сильно ценить его красоту. And we will be so eager to hear about Krishna, to discuss Krishna. И мы горим желанием слушать о Кришне и говорить о Кришне. And we see that love, we see that kind of love among the gopis of Vrindavan. How much love they had for Krishna. И мы можем видеть эту любовь у гопи Вриндавана, насколько они любили Кришну. And at the same time, they were thinking, we don't have any love for Krishna. They had so much love for Krishna, but they thought everyone else had love of Krishna. Only we don't have love of Krishna. Но при этом они думали, что все вокруг имеют эту любовь, такую сильную любовь к Кришне, а у нас ее нет. And the gopis, they began describing how all the different people in Vrindavan, how they all have so much love for Krishna. И гопи начинали описывать, как все другие жители Вриндавана имеют настолько большую любовь к Кришне. And they talked about how the clouds over Vrindavan, they love Krishna. И они говорили о том, что даже облака, которые плывут над Вриндаваном, так любят Кришну. Then they talked about the rivers, all these rivers, they also love Krishna. И они также говорили о том, что все эти реки, они тоже очень любят Кришну. Then they talked about the different insects and the bees. And how the bees also have so much love of Krishna. И они говорили о том, что даже какие-то маленькие насекомые и пчелы имеют так много любви к Кришне. And the birds, different birds, they're also loving Krishna. И даже различные птицы тоже любят Кришну. And then the trees and the creepers in Vrindavan, they also have love of Krishna. Деревья и лианы любят Кришну. Деревья и лианы Вриндавана любят Кришну. And the gopis would describe how these different entities, how they all show their love of Krishna. And to the gopis, they would understand that this is their devotion.
И гопи описывали вот эту любовь, которую имеют разные, различные живые существа по отношению к Кришне, и для них это была их преданность. Just like the clouds over Krishna, the cloud is over the top of Krishna, and the cloud is like an umbrella over the face of Krishna. И эти облака над Кришной, они были как зонтиком над лицом Кришны. Hare Krishna. Yeah, I can hear you. Yeah, I just got the computer back online. So I'm closing down the handphone and we'll just use the computer. Mm-hmm. Okay, I see. So it's a very wonderful section in the Srimad Bhagavatam, how the gopis describing how everybody loves Krishna except us. We're the only ones who don't love Krishna. Есть и вот этот вот очень замечательный раздел в Шримад Бхагаватам, когда гопи описывают, насколько другие живые существа имеют такую большую любовь к Кришне, все, кроме нас. So the actual nature of pure love of Krishna is that we think I don't have any love of Krishna. И истинная природа чистой любви к Кришне состоит в том, что человек думает, что у меня нет даже капли любви к Кришне. It's everyone else who loves Krishna. И эта любовь есть у всех других. I'm the most unfortunate. I have no love for Krishna. Но я самый неудачливый, у меня нет любви к Кришне. So this is the mood of the gopis and their love for Krishna. И таково было умонастроение гопи, их любви к Кришне. So we're going to hear about this in this coming chapter, chapter 19. We will hear about pure love of God. И в этой 19 главе мы будем читать о чистой любви к Богу. And we should be encouraged to develop our loving mood to Krishna. И таким образом нам следует вдохновляться, чтобы развивать наше умонастроение любви по отношению к Кришне. In the Chaitanya Charitamrita, Krishna Das Kaviraj describes Nitya Siddha Krishna Prema Sadhya Kabunai Shravanadi Shuddha Chitte Korehi Udai. That pure love of Krishna is eternally established in the hearts of every living entity, and it has to be awakened by hearing. И в читании Чаритамриты Кришна Даста Кавирадж говорит, что чистая любовь к Кришне вечно находится в сердцах каждого живого существа, и ее можно пробудить с помощью слушания. So we have love of Krishna, but we have to awaken it. And the process is hearing. We have to hear. Таким образом, в каждом из нас есть любовь к Кришне, но мы должны пробудить ее. А для этого процесс, который существует для этого, это слушание. We have to hear, we have to chant, we have to remember. Мы должны слушать, воспевать и памятовать. So we encourage all the devotees, please continue your hearing and chanting and develop your remembrance of Krishna. И поэтому мы хотим воодушевить каждого из вас повторять, слушать и развивать свое памятование о Кришне. Okay, so we will stop here today. И сегодня мы здесь остановимся. There are some questions in the group. Okay. Елена Дмитриева, Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Скажите, пожалуйста, Гуру Махарадж, если преданный новичок совершает ошибки в своих обязанностях, например, где-то на работе неответственен, в семье проявляет несдержанность, нужно как-то специально работать над этими качествами?
Или же, как вы сказали в лекции, занимаясь активно преданным служением, Кришна поможет справиться с недостатками. Или Кришна закроет глаза на эти недостатки, а нам важно искать лишь возможности служить. Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. If neophyte devotee just make mistakes in his duties, for example, somewhere at work he is not responsible, or in the family he just shows intemperance, do we need to work on these qualities in some special way? Or as you said in lecture, by active engaging in devotional service, Krishna will help to overcome these faults, or Krishna will close his eyes to these faults, and it's important for us to look only for opportunities to serve him. Thank you. Well, we don't want to deliberately do things wrong and simply think, well, Krishna will take care of it. То есть мы не должны думать, что мы можем как-то постоянно делать, совершать какие-то ошибки, и Кришна об этом, обо всем позаботится. Before we can become Krishna conscious, first we have to be conscious. И прежде чем стать сознающими Кришну, мы должны быть осознанными. So first we should be conscious of our responsibilities. You have some duties, you have some relationships. You must be very cautious about them and take care of them. То есть мы должны стать осознанными в своих в том, что мы делаем. У вас есть какие-то взаимоотношения, у вас есть какие-то обязанности, и вы должны быть очень внимательными, как вы их совершаете. We should not think that because I'm a devotee, so I can do everything and Krishna will take care. То есть вы не должны думать, что если я преданный, то я могу делать все, что я хочу, а Кришна обо всем позаботится. No, it's not Krishna's duty to serve us. It's our duty to serve Krishna. Нет, обязанность это не обязанность Кришне служить нам. Это наша обязанность служить ему. But don't think that because we're serving Krishna, it gives us the right to be neglectful in our ordinary duties. Но при этом не думайте, что если мы служим Кришне, то это дает нам право игнорировать наши обыденные обязанности. Yeah, you must be very careful to do all your ordinary duties. Otherwise, how can we ever begin to serve Krishna if we can't serve, if we can't do our ordinary duties in the material life properly? How will we ever be able to do our highest duty, service to Krishna? То есть вы должны быть очень внимательны в служении, в выполнении своих повседневных обязанностей. Иначе, если вы не выполняете их должным образом и очень внимательно, то как же вы можете быть совершенным в выполнении наших высших обязанностей? So we have to be conscious of our duties and responsibilities, and we should not be thinking, oh, just serve Krishna. То есть мы должны очень осознанно выполнять свои обязанности и ту ответственность, которая на нас лежит, а не просто думать, ну, я просто служу Кришне. If everybody in your family goes against you and they all end up hating Krishna, then it's your fault. It's not good. Если все в вашей семье пойдут, будут настроены против вас и таким образом начнут ненавидеть Кришну, то таким образом это будет ваша вина. And sometimes these things happen. One devotee wrote to me recently. They said, "My son wants to leave home. He doesn't want to stay with me because he doesn't like all this Krishna consciousness stuff. He wants to go away from home." И вот буквально недавно мне один преданный написал письмо, что его сын хочет уйти из дома, потому что ему не нравятся все эти штучки в сознании Кришны. And my mother-in-law is always complaining that
because she cannot eat meat at home. И его теща начинает жаловаться, потому что она не может есть мясо дома. She's not vegetarian and she wants to have her meat. And her son is telling her, no, you can't eat meat, you have to eat this, what we cook. И она не вегетарианка, и она хочет есть мясо, а ее сын преданный говорит, нет, ты должна есть то, что готовим мы. And then they see also that they buy so many flowers every day, they spend so much money to buy flowers to offer to Krishna, and they just sit there on their altar and they just waste money buying so many flowers to put in front of pictures every day. И родственники видят, что очень много денег уходит на покупку цветов, и эти цветы кладутся на алтарь перед картинками, и на это уходит очень много денег. So this is not very good. You make a situation like this, you know, and the whole family, you get the other family members coming, turning against you, and they all hate Krishna consciousness. And it's our fault. Because we didn't deal properly with them. И вот такая вот ситуация, она не очень на самом деле хороша, поскольку члены семьи настраиваются против нас и начинают ненавидеть Кришну, и в этом только наша вина. So you have to be very careful how you deal. И это значит, что вы неправильным образом ведете себя с родственниками, и таким образом вы должны быть очень внимательны к ним. Krishna also cares. Krishna cares. You know, we cannot just think only I'm just going to serve Krishna and let these other people go to hell. You can't do that. И Кришна тоже заботится. Вы не должны думать, что я вот просто служу Кришне, а все остальные люди пускай идут куда подальше. So be very careful. Поэтому будьте очень внимательны. We say first you be conscious and then you become Krishna conscious. То есть мы сначала говорим, что сначала вы должны стать сознательными, а потом вы должны обрести сознание Кришны. Does Elena understand? Матаджи Елена, вот этот вот момент понятен? Да, очень. Спасибо большое, Гуру Махарадж. Yes, thank you very much, Гуру Махарадж. How is your daughter? Как ваша дочка поживает? Дочка, да, нормально, заканчиваются каникулы, скоро школа. Daughter is okay, just holidays are just coming to the end, and there will be school very soon. So is she okay? Is she happy? Она счастлива? Да, да. Yes. Is she worshiping the deity? Она поклоняется божествам? Она завела свой отдельный алтарь, слепила Кришну и тоже его там укладывает спать. She makes her own altar and makes some form of a deity by herself, some form of Krishna, and she just took him to the bed by herself. Правда, не каждый день. I thought somebody had given deities to them. No, just daughter made Krishna by herself. But I thought before she said somebody had given some deities and they didn't want to worship them and they gave them. Раньше вы говорили, что кто-то отдал вам божества, да? Они же у вас? Да. Да, yes. Эти божества у нас. Да, она yes. Просто хотела их себе забрать в комнату, а я сказала, что нет, божества будут здесь, на алтаре, и она тогда сделала себе отдельного. Yes, these deities are still at Elena's home, but her daughter wanted to took these deities to her own room. To just her own room, but Elena said no. These deities should stay on the altar, and after that, the daughter make her own Krishna and make her own altar. Oh, okay.
Ну, правда, когда я с ней читаю Бхагавад-гиту, она, я ей рассказываю про вот жизнь, да, в материальном мире, но она всегда говорит, что она никуда не хочет уходить. Ну, то есть она прям так говорит: я не хочу никуда уходить, мне здесь хорошо. But when we just read, when I read Bhagavad-gita to her and tell her about life in material world, she always said, I don't want to go anywhere, I want to stay here. She means she wants to stay with her mother. Это значит, что она хочет оставаться со своей мамой. Well, she's still young. We'll see how long she keeps that mood. Ну, она еще очень юная, и посмотрим, как долго она будет рядом со своей мамой. What is her age now? Сколько ей сейчас лет? 9. 9. Okay. So you got 10 more years. We'll see. 19. We'll see how she is. Посмотрим, как она будет думать в 19. Спасибо, Гуру Махарадж, за такое внимание. Хари Кришна, мой поклон. Thank you for your care, Гуру Махарадж. Please accept my humble obeisances. Хари Кришна, my obeisances. Okay, another question. Следующий вопрос, Юна Матаджи, ваш, пожалуйста. Спасибо. Хари Кришна, Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Почему отклонения в философии сознания Кришны всегда связаны с нарушением регулирующих принципов, правил и предписаний? Что происходит в мышлении такого человека? Спасибо. Хари Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. Why are deviations in the philosophy of Krishna consciousness always associated with violations of regulative principles, rules and regulations? What happens in thinking of such a person? Well, what happens in the thinking of a person that they just have the desire for sense gratification? Но это то, что происходит в голове человека, который имеет желание чувственных наслаждений. There's always the nature of the body and senses, they want satisfaction, they're looking for sense gratification. И это природа чувств и тела, наслаждаться, они всегда ищут чувственных наслаждений. So if we don't get it, if we don't get it from one thing, we'll try to find it another thing. If they're not getting spiritual sense gratification and devotional service, they try to find it for themselves by some mechanical means. И если эти люди не находят удовлетворения своих чувств, то они их ищут еще где-то какими-то с помощью каких-то механических способов. People want to be recognized as great devotees. They have this problem. We want to be a great devotee, want to be recognized over others. So we try to get recognition, and we think the way to get recognition, be recognized as a great devotee. И у многих преданных есть вот эта вот проблема, что они хотят признания, что они великие преданные, они ищут этого признания у других. So that's why they do these things. Именно поэтому они делают эти вещи. People want that kind of sense gratification. Люди хотят такого рода чувственных наслаждений. So they'll find some way to gratify their senses. То есть они they should find. People are always looking for some way to find to gratify their senses. И люди всегда ищут каких-то путей, чтобы удовлетворить свои чувства. If they cannot get their sense gratification from one thing, they'll find it from some other thing. Если они не могут найти этого чувственного удовольствия в одних вещах, то они ищут его в других. They cannot experience the natural pleasure of devotional service.
So they try to imitate the pleasure of devotional service. И если они не имеют опыта в получении наслаждения от истинного преданного служения, то они пытаются его имитировать. It's a complex subject. Это сложный предмет. Комплексный. Yeah. We'll take another question. Следующий вопрос в Раджарани Матаджи, ваш, пожалуйста. Yes. Кришна. Раджарани Матаджи? Ари Кришна, слышно? Да. Ага, кнопки заедают. Ари Кришна, Гуру Махарадж, преданные, примите смиренные поклоны. Спасибо за хорошую тему. Многих преданных, многие преданные испытывают негативные эмоции, злость и псих. Если старшие преданные отклоняются в поступках и философии, не обращая внимания на то, что они сделали для ИСККОН в прошлом. С такими отклонившимися в поступках и философии старшими преданными мы должны держаться на расстоянии, уважая их внутри и внешне. У нас нет права полномочий как-то повлиять на их отклонение. Задавая им вопросов, поможет выправить их отклонение, чтобы самому не пропитаться этим настроением и другим на пользу, чтобы слушатели имели возможность делать различия. Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisance. It's so glorious to Srila Prabhupada. Thank you for a good topic. Many devotees are angry that senior devotees deviate in their actions and philosophy and not paying attention to what they have done for ISKCON in the past. And the question is, should we keep a distance, respecting them internally and externally with such deviant senior devotees in their actions and philosophy? Should we keep a distance with them? We don't have the right and authority to somehow influence on their deviations. Maybe we should ask them questions and it will help to correct their deviations so that we ourselves not to get soaked in this mood and others for the benefit. So that those who listen to all the things have the opportunity to make just distinctions. Thank you. Well, you should consider your position. First of all, are you in a position of authority? If you're not very senior and you don't have any authority, then certainly you should not get involved in this kind of thing. То есть вы должны понимать, какого рода положение вы занимаете. Если вы не являетесь руководителем либо каким-то авторитетом, то вы не должны вовлекаться в такого рода вещи. Asking questions may be very embarrassing and put a person in a very uncomfortable position. It is not very good. И задавание вопросов, оно может достаточно смутить человека и поставить его не в очень удобное положение, и это может быть не очень хорошо. It's certainly not the position of a neophyte devotee to do that. И мы, как неофиты, это точно, мы не должны этим заниматься. But if there's somebody senior around, they may do it, but it's not the position of a junior devotee. Но если есть кто-то постарше рядом, то этот человек может это сделать. Но это явно не занятие для младших преданных.
If there is some need of discussion, then there will always be opportunities with senior, other senior devotees that these matters can be discussed with them. Если есть какие-то обсуждения, то всегда есть возможность для старших преданных, которые могут обсудить с этими людьми и эти темы. Certainly, you don't need to associate closely with people who are deviating. You don't want to be closely associated with them. Конечно же, вы не должны близко общаться с теми людьми, которые отклоняются. But you do want to be respectful. Но вы выражаете им почтение, вы должны быть уважительны к ним. We offer our respects to all living entities. Мы выражаем свое почтение всем живым существам. So especially if somebody has done has rendered some substantial service in the past, then certainly we should respect them. И, конечно же, если человек совершил какое-то существенное служение в своем прошлом, мы должны выражать ему свое почтение. He may not be doing substantial service at the present time, but we should understand that in the future, that whatever service he's done, it's to his credit, and he will be able to continue from that point in the future. И если даже этот человек не совершает какого-то значительного служения сейчас, но тем не менее все, что он сделал в прошлом, это его благочестие, которое поможет ему в будущем. When people would discuss about devotees leaving Krishna consciousness, Srila Prabhupada would simply say, "Don't be surprised who goes." Just be surprised that some people stay. И когда кто-то рассказывал Шриле Прабхупаде о том, что кто-то уходит и ушел или уходит из сознания Кришны, то Шрила Прабхупада говорил: не удивляйтесь тому, что кто-то уходит, удивляйтесь тому, что кто-то остается. Шрила Прабхупада would tell us, Maya is so powerful. Maya is Krishna's energy. It is very, very powerful. And if somebody can stay in Krishna consciousness, then that is a great blessing. И Майя, она очень могущественна, Майя служанка Кришне. Если кто-то остается в сознании Кришны, то это великое благословение. Well, Prabhupada had seen what happened himself. He saw what happened to the Gaudiya Mat, how the disciples of Bhaktisiddhanta Sarasvati, after Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada left the world, then the disciples, they quarreled, they could not get along with each other, and they all separated. And many of them left, many of them gave up Krishna consciousness. But there were some very advanced devotees, very great devotees. И Шрила Прабхупада видел, что произошло с ним самим, что произошло с Гаудия Матхом после того, как Бхактисиддханта Сарасвати Такур оставил этот мир. Все они рассорились и разбежались в разные стороны, но тем не менее среди них были действительно великие преданные. So these were people coming from the culture, coming born in India, brought up maybe in pious families. And they had it in their culture, but still they got difficulties with Maya. И несмотря на то, что все эти люди, они родились в этой культуре, в этой среде, в благочестивых семьях, но тем не менее все они испытывали эти все сложности с Майей. And we see devotees in Krishna consciousness, they can be in Krishna consciousness 30 years, 40 years, even longer, and they get in Maya. И мы видим, что преданные могут быть в сознании Кришны 30-40 лет, и тем не менее, каким-то образом они оказываются в Майе. They get deviated from the actual purpose, the real goal of Krishna consciousness. Они отклоняются от своей истинной цели, от истинной цели сознания Кришны.
So we have to be so careful, we have to be so conscious, we have to really pray to Krishna, please protect me. И мы должны быть очень внимательными, очень осознанными, и мы должны молиться Кришне: Кришна, пожалуйста, защити меня. There was a big program in India one time. They had a big, big program with thousands of people coming, and Prabhupada was giving a lecture. And all the people, of course, they were giving the greatest honor to Srila Prabhupada. И однажды в Индии была очень большая программа, на которую пришли тысячи человек, и Шрила Прабхупада давал лекцию, и, конечно же, все люди выражали ему великое почтение. And Prabhupada explained to the devotees, they said, why are they honoring me so much? And Prabhupada said, they're honoring me so much because I have given up the material, trying to enjoy the material world. И Шрила Прабхупада объяснял преданным, почему все эти люди так уважают меня, и они это делают, потому что я оставил все свои попытки наслаждаться материальным миром. And Prabhupada then said to the devotees, I'm always praying to Krishna, don't let me fall down. И Шрила Прабхупада затем сказал преданным, я всегда молюсь Кришне, пожалуйста, не позволяй мне упасть. So, if Prabhupada was saying like that, then what to speak of our own self? We also, we have to really pray to Krishna. Please don't let me fall again into the material world. И если так говорил Прабхупада, что же говорить о нас? И мы должны молиться Кришне, пожалуйста, не позволяй, Господь, пожалуйста, не позволяй нам падать в материальный мир, в материальные наслаждения. Remember, we are tatastha, we are marginal potency of Krishna. So it's very easy for us to fall down into the material world. И помните о том, что мы пограничная энергия Господа татаста, и для нас очень легко погрузиться в материальные наслаждения. Okay. Next question. Yeah. Следующий вопрос, Елена Миронова Матаджи, ваш, пожалуйста. Спасибо большое, Хари Кришна. Ваше святейшество, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. В каком умонастроении начинающему преданному следует заниматься воспеванием святых имен, чтобы не отклоняться, да, от преданного служения? И как научиться видеть только свои отклонения от преданного служения и не обращать внимания на чужие отклонения? Спасибо. Хари Кришна. Hare Krishna, Your Holiness and dear devotees, please accept my humble obeisances. In what mood we should be? Should be a neophyte devotee when he is chanting holy names? How can one learn to see only one's deviation from devotional service and not pay attention to deviations from the devotional service of other devotees? Thank you. So in what mood should the neophyte devotee chant the holy name? We should chant the holy name in a humble state of mind. И неофит должен воспевать, в каком настроении должен воспевать неофит, неофит должен воспевать в смиренном состоянии ума. We shouldn't be proud that, oh, I'm chanting the holy name, I'm a great devotee. We should be humble. Мы не должны гордиться, о, я повторяю святое имя, я великий преданный. Нет, мы должны быть смиренны. And we should think that I've spent so many lifetimes in the material world. Now I'm so fortunate that I've come to chant the holy name of Krishna. И мы должны думать, я столько жизней провел в этом материальном мире, и теперь я настолько удачлив, что могу повторять святое имя Кришны. For so many lives I spent wasted in the material world, just eating, sleeping, mating and defending, and not caring for Krishna. Но в течение стольких многих жизней я попусту тратил время в этом материальном мире, просто ел,
совокуплялся, оборонялся и наслаждался. Now somehow by the mercy of Krishna, I'm given a chance to chant His holy name. И теперь благодаря милости Кришны мне дали шанс воспевать Святое имя. So let me take shelter of this holy name. Let me try to develop some attraction and taste for this holy name. И, пожалуйста, позвольте мне получить благо от повторения Святого имени. Позвольте мне получить вкус повторению святых имен. And I pray that I can chant this holy name for the rest of my life. I want to chant regularly for the rest of my life. Я молюсь о том, чтобы я мог повторять Святое имя до конца своей жизни регулярно. I want to dedicate myself to this chanting. Я хочу посвятить себя целиком этому воспеванию. But I want to chant in the consciousness that I'm an eternal soul, I'm a spirit soul, I'm not the body. Но я хочу повторять в умонастроении, что я вечная душа, что я духовная душа, я не тело. So that should be the mood of the devotee, neophyte devotee. We should chant that, thinking I'm a tiny soul, tiny servant of Krishna. И таково должно быть умонастроение преданного неофита. Он должен думать: я маленькая душа, маленький слуга Кришны. And I wasted so many times, so many lives not chanting. Now I'm so fortunate. I'm beginning to chant. И я потратил так много жизней впустую, не повторяя святые имена, и теперь я настолько удачлив, что у меня есть этот шанс повторять святое имя. So may I continue to chant. May I use this, the rest of this life to chant. И, пожалуйста, позволь мне повторять Святое Имя, продолжить это повторение до конца своей жизни. Let me give this life to Krishna. Пожалуйста, позвольте мне отдать эту жизнь Кришне. Mm-hmm. Next question. Yeah. Елена Дмитриева, Матаджи, ваш вопрос. Попрошу прощения, можно на вторую часть вопроса тоже ответить, попросить его святейшество? По поводу того, как не видеть недостатки других преданных и заниматься исправлением своих. Guru Maharaj, would you please answer the second part of the question, how to learn, how to learn to see only your own deviations from devotional service and not to pay attention to deviations in devotional service in other devotees? Yes, you have to control the mind. You have to develop that ability to control, to see our own faults. And if you see others deviating, you should think that this is Krishna teaching me that I should be careful, that I shouldn't deviate like that. И, конечно же, это все дело в контроле ума. То есть вы должны контролировать свои собственные ошибки, видеть свои собственные отклонения. И когда вы видите отклонения в служении других людей, вы должны думать, что это Господь мне показывает, как я не должен делать, я должен учиться на их ошибках. We see one devotee falling down, getting in trouble, doing something wrong. So it's a lesson for us also. We have to learn from it. Если мы видим, что какой-то преданный падает, он что-то делает неправильно, совершает какие-то ошибки, отклоняется, то это также и урок для нас. Мы должны из этого извлечь урок. Pray to Krishna that please protect me. Don't let me make the same mistakes. Молиться Кришне: Кришна, пожалуйста, защити меня, пожалуйста, не позволяй мне делать те же самые ошибки. So think like that. Думайте таким образом. Спасибо большое, Хари Кришна. Thank you very much, Хари Кришна. Елена Дмитриева, Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Гуру Махарадж, сегодня вы говорили, что гопи считали, что у них нет любви к Кришне, хотя любовь к Кришне уже есть в каждом живом существе. Почему же чистые преданные любят Кришну по-настоящему, но считают, что не любят? Ведь они любят. Спасибо. Гуру Махарадж, today you said that gopis
so that they have no love for Krishna. And although love for Krishna is already in every living entity, why do pure devotees really love Krishna, but they think that they don't love him? After all, they love Krishna. Yes, but this is the nature of pure love. Да, такова природа просто чистой любви. That we actually think I don't have any love for Krishna, but of course they have so much love for Krishna that, and they're seeing that love, they're seeing love in everyone else except themselves. Когда на самом деле у человека очень много любви к Кришне, он видит эту любовь к Кришне в каждом живом существе, что у каждого она есть, кроме него. So it's a very, very special, very unique situation, that stage of the highest love of Krishna. That although they have so much love, they think I don't have any love. Это очень особая, уникальная ситуация, когда человек находится на таком уровне, что он имеет настолько огромную любовь к Кришне, но при этом думает, что у него нет этой любви. You could think it's like somebody who's got so much money, but still they think, I hardly have any money. And we think, oh, they have so much money, but he's thinking, no, I hardly have any money, I don't have money. И это, например, как у человека очень много денег, он думает, ну, на самом деле у меня вообще денег нету, хотя вы со стороны можете видеть, что у него денег много. So we can only learn of the love of the gopis by hearing about their activities. И мы можем научиться этой любви, которую испытывали гопи, просто изучая их деяния. И мы на самом деле очень удачливы в том, что ачарьи описали все это в священных писаниях, чтобы дать нам возможность понять, что же такое чистая любовь. И в материальном мире нет настоящей любви, здесь есть только вожделение. Real love means to Krishna. И истинная любовь может быть только по отношению к Кришне. So we're trying to develop that kind of attraction for Krishna. И мы пытаемся развить такого рода привязанность к Кришне. Of course, we are very far away, we have a long way to go, but we are fortunate to be on the path. И, конечно же, мы находимся очень далеко, и нам еще очень долго идти, но тем не менее мы очень удачливы, поскольку мы уже находимся на этом пути. And we hope we can continue to stay on the path. И мы надеемся, что мы останемся на этом пути. Okay. Yeah. Next question. Юна Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Спасибо. Харе Кришна. Гуру Махарадж, примите мои смиренные поклоны. Правильно ли, что мы всегда должны помнить о материальном мире, чтобы в сравнении оценить то, что мы имеем в сознании Кришны? Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. Is it right that we should always remember the material world in order to compare that we have in Krishna consciousness? Yes, we have to understand the nature of the material world. It's important for us. We have to know how the material world is a place of misery. Да, мы должны понимать, что такое материальный мир, и это очень важно для нас. Мы должны понимать, что материальный мир — это место страданий. But as we go on in Krishna consciousness, then gradually we'll think that there is no material world, that this is all the spiritual world.
Но постепенно по мере нашего продвижения в сознании Кришны мы начинаем понимать, что это не материальный мир, что это духовный мир. So if you become more, if we become more and more advanced, then for the very advanced devotee, he doesn't see the material world. He just sees everywhere it's the spiritual world. It's all Krishna's. И по мере нашего роста в сознании Кришны очень-очень возвышенные преданные, они не видят вокруг материального мира, они видят вокруг духовный мир, они понимают, что все вокруг принадлежит Кришне. But in the beginning, as neophyte devotees, we have to be fearful of the material world. Но в самом начале, как преданные неофиты, мы должны испытывать страх по отношению к материальному миру. Srila Prabhupada would sometimes say, the problem with my disciples is they're not afraid enough of Maya. И Шрила Прабхупада говорил, что проблема моих учеников в том, что они недостаточно боятся Майи. Yeah, we think we can play with Maya, and we think just like a child wants to play with fire, they think I will play with the fire, I won't get burned. But you play with fire, very easy to get burned. И мы думаем, что мы очень легко можем поиграть с Майей, но это подобно тому, как ребенок играет с огнем. Он думает, что он не обожжется, но на самом деле в этой игре с огнем обжечься очень легко. So in the same way we play with Maya, we think we can enjoy Maya, and we get in trouble, we get problems. И то же самое, когда мы играем с Майей, мы думаем, что мы можем наслаждаться, но на самом деле мы попадаем в неприятности. We have to be very cautious, very careful to control the mind. И мы должны быть очень осторожны, очень внимательны, чтобы контролировать свой ум. So see the material world just as it's described in Bhagavad Gita. Lord Krishna describes a temporary place of misery. И смотрите на материальный мир как на тот мир, который описан в Бхагавад-гите, что это мир временный мир страданий. We are always thinking, oh, my where I am, there's no happiness. But if I go to that place, I'll be happy there. If I go to what is it, Sochi or something? Where? Sochi. Go to Sochi. I'll be happy there, right? But wherever you go, you take your mind with you. И мы всегда думаем, счастье есть там, где нас нет. И, например, если я поеду в Сочи, то я буду там счастлив. Но на самом деле, куда бы мы ни отправились, мы везде с собой берем свой ум. So you have to be very cautious, control the mind. Поэтому, mind cheat you. Поэтому мы должны быть очень внимательны, чтобы контролировать свой ум и не позволять ему обманывать нас. The mind will say, yeah, we should go to Sochi, we'll be happy there, we'll have a nice time there, we'll enjoy there. But we go there, you have the same mind, you have the same problems. Ум говорит, мы поедем в Сочи, мы будем счастливы, мы будем там наслаждаться, но когда вы туда приезжаете, ваш ум остается тем же самым, и у вас возникают те же самые проблемы. So be cautious, be on guard. Control the mind. Будьте внимательны, будьте настороже, контролируйте свой ум. Hare Krishna. Hare Krishna. Yeah. Next question. Враджарани Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Hare Krishna. Гуру Махарадж, спасибо. Еще один вопрос. Мы сами можем отследить, что мы входим в майю и стали серьезно отклоняться. Параматма нам через разум может помочь в таком случае? Параматма нам через разум может помочь? И в каком случае она нам может, и она нам помогает? При каких условиях мы можем рассчитывать на ее помощь? Или эта помощь придет непосредственно через преданных? Спасибо. Thank you, Guru Maharaj. One more question. Can we just monitor ourselves that we are entering Maya and have become seriously deviated? Paramatma, can Paramatma help us through the mind? In what case he is helping us?
And in what condition? Maybe then I ask other questions. Yeah. Yeah, maybe one at a time then. Okay. So what's the first one? Can Paramatma help us? Can we monitor ourselves that we are entering Maya and have become seriously deviated? And can Paramatma help us just through the mind? And in what cases it's help us? Yes, of course, we can monitor ourselves that we're going into Maya. People who go out of Krishna consciousness into Maya, they know what they're doing. Конечно же, люди понимают, когда они входят в Майя и не знают, что они делают. You meet someone who used to be a devotee, and they say, "Hey, Prabhu, how are you?" And you say, "Well, I guess I'm in Maya." Would you repeat, please, Guru Maharaj? You meet someone who used to be a devotee before they were doing devotional service, and you meet them, and they go out of Krishna consciousness, and you meet them, and you ask them, "How are you, Prabhu?" And they say, "Well, I guess I'm in Maya." Например, вы встречаете кого-то, кто до этого занимался преданным служением, и вы спрашиваете, ну, Прабу, как ты поживаешь? Он говорит, а он говорит, ну, я думаю, что я немного в Майе. So people are aware that they're going into Maya, they know what they're doing. Таким образом, люди осознают, что они находятся в Майе, они понимают то, что они делают. And can the super soul help them? Sometimes the super soul can help them, but Sometimes it's almost like it's necessary for them to go into Maya because they haven't got the willpower to stay in Krishna consciousness. Да, Параматма помогает им, но тем не менее можно сказать, что у них нет силы воли оставаться в сознании Кришны, и они хотят быть в Майе. They need to go into Maya and be kicked more. They need to go and suffer more in the material world in order to become better devotees. И им необходимо снова вернуться, попасть в Майю, чтобы получить какие-то удары и какие-то проблемы, чтобы стать более лучшими преданными. So, yeah, okay. What's the second question? In what conditions we can expect on the help of Paramatma? Or will this help come directly through the devotees? Help may come from the devotees. It may come from the devotees. The devotees may be compassionate and they may try to help you. We may not be willing to accept the help of devotees. Да, это преданные, эта помощь может приходить через преданных. Преданные очень сострадательные, они могут хотеть помочь вам, но единственное, что мы можем не желать принимать эту помощь. Some people, they just like to go away from the devotees. They don't want the devotees' help. И иногда люди хотят уйти от преданных, они не хотят получать их помощь. Sometimes they go and they hide themselves, you know, you can never find them again. И иногда такие люди просто скрываются, и вы не можете их найти. They feel ashamed, they feel embarrassed, so they don't want to be seen by the devotees. И они чувствуют некий стыд, и они чувствуют смущение из-за того, что они не могут быть как остальные преданные. And the super soul, of course, the super soul is there, trying to help, trying to guide us. The super soul is the overseer, the permitter. The super soul reminds us. И, конечно же, сверхдуша, Параматма, она всегда находится рядом, и она всегда наблюдает все, что происходит, и она ведет. But the super soul also allows us to forget so that we can enjoy more the material world. Но тем не менее, та же самая Параматма, сверхдуша, может сделать так, что мы забываем все и с тем, чтобы мы могли наслаждаться материальным миром. So the super soul will consider, what does this person really want?
Does he want to forget about Krishna consciousness? He just wants to try and enjoy the material world. Then the super soul will arrange that. И сверхдуша, она смотрит, а чего же на самом деле хочет этого человека? Хочет ли он забыть о сознании Кришны и наслаждаться материальным миром? Тогда она все устраивает должным образом для этого. And the super soul knows, of course, the person's going to suffer in the material world. The suffering is inevitable. И, конечно же, сверхдуша знает, что человек будет будет страдать в этом в материальном мире, что эти страдания они неизбежны. So then the super soul is there to remind him. И сверхдуша как раз существует для того, чтобы напомнить человеку об этом. That remember, I told you it's going to be like this. I told you you're not going to get happiness. I told you you're going to suffer. Помнишь, я говорила тебе, что не будет никакого счастья. Я говорила тебе, что ты будешь страдать. You have to go back to Krishna. Ты должен снова вернуться к Кришне. So then the living entity has to decide, should he listen to the super soul? Should he listen to Krishna in the heart? И тогда живое существо должно решить, должно ли оно слушать Кришну в сердце, должно ли оно слушать сверхдушу. Does he have the courage to go back again to Krishna? Есть ли у него смелость снова вернуться к Кришне? Because he may feel very embarrassed or ashamed that I was a devotee and I left, I gave it up, I fell down. Поскольку человек может быть очень смущен, ему может быть стыдно, он может думать, ну, я был преданным, но я упал. You know, I was with, we had one, a few years ago, they had a guru sannyasi sangha, a meeting between all the spiritual teachers and the sannyasis. Несколько лет назад у нас была гуру саньяси санга между всеми духовными учителями и саньяси. So I met this one devotee and he was telling me, he said, I used to be a sannyasi, I was doing so many things, but I gave it all up. Now I'm married and he has a few disciples, he takes disciples. И я встретил одного человека, он сказал, да, я когда-то был саньяси, но теперь он женился, но у него есть еще несколько учеников. So it takes some courage to come back after falling down. То есть таким образом он набрался смелости, чтобы вернуться обратно после своего падения. And of course they have to be humble, they have to really take the straw between the teeth and be very humble. И эти люди, они действительно должны быть очень смиренными, они должны зажать эту соломинку у себя в зубах и выражать смирение. And they have to expect people will criticize them. И они должны ожидать того, что люди будут их критиковать. Not everyone will encourage and appreciate that they've come back. Some people may criticize them. Не все будут как-то воодушевлены и приветствовать их возвращение назад. Кто-то будет их критиковать. So they have to tolerate that. И они должны это терпеть. Yeah. Next question. Yeah. Следующий вопрос. Александр Прабу. Зачитаю, да? Или вы прочитаете сами? Зачитаю вопрос. Харе Кришна, ваше святейшество, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Иногда 16 кругов — это аскеза, просто лишь бы прочитать и заняться делами. Слышал, что такое воспевание оскорбительно и может привести к возрастанию материальных желаний. Что делать с воспеванием святых имен, если внимательности почти нет? Hare Krishna, Your Holiness and dear devotees, please accept my humble obeisances. Sometimes 16 rounds is great austerity. Just to read and do your own things. I've heard that such chanting is offensive and can lead
to increase of material desires. What to do with such chanting of holy name if there is almost no any attention? She said she's chanting and reading at the same time. Alexander said that he's just chant, but he's not very attentive at this moment. And for example, when he's chant his 16 rounds, it's just an austerity for him, and just he wants to just chant his round and quickly do his own things. Yes, in the beginning it will seem like that, because you have no taste, because we're very impure, we're coming from material life, and we have no appreciation of the spiritual nature of the holy name. Да, в самом начале так оно и происходит, поскольку мы только что пришли из материальной жизни, мы абсолютно не ценим какие-то духовные вещи. But you go on chanting, you go on doing it, and you go on doing it, and you don't give up the chanting, then one day you will awaken the taste of the holy name. Но вы продолжаете воспевать, продолжаете это делать, и в один прекрасный день вы разбудите вкус к воспеванию святого имени. Because we have a disease, we're so attached to material sense gratification. So we cannot taste the nectar of the holy name. И поскольку у нас есть этот недуг, болезни, то мы не можем чувствовать вкус святого имени. But anyway, you keep chanting. Anyway, gradually. Но в любом случае повторяйте святое имя, и постепенно вкус проявится. Rupa Goswami describes in the Nectar of Instruction. He said, just like a person who has jaundice, they need to drink sugar candy, sugar cane juice. But when you drink the sugar cane juice, it tastes very bitter because you have jaundice. You cannot taste the sweetness. Как в Нектаре наставлений Рупа Госвами приводит пример с желтухой, когда у человека желтуха, он должен для исцеления пить тростниковый сладкий сок, чтобы исцелиться, но при этом он ему кажется очень горький из-за болезни. But you don't stop drinking the sugar cane just because it's bitter. You have to keep drinking it, and gradually, gradually, it will become sweet. Но вы не должны прекращать пить этот тростниковый сок, и постепенно этот сладкий сок, и постепенно вы почувствуете его сладкий вкус. Gradually you will get over the jaundice, your liver will become healthy, and you will taste the real sweetness of the sugar cane juice. So in the same way, you keep chanting, one day gradually you will awaken the taste of the holy name. И постепенно ваша печень станет здоровой, и вы почувствуете сладкий вкус. И таким же образом вы каждый день воспеваете и постепенно обретаете вкус повторения. Yes. Okay. The question was, I've heard that such chanting is offensive and can lead to just increasing all material desires. Is it so? No. И на самом деле, что вы спрашивали, да, что такое воспевание оскорбительное, оно может привести к возрастанию материальных желаний, и Махарадж ответил, что нет. Offensive chanting is better than not chanting. И оскорбительное воспевание гораздо лучше, чем его отсутствие. Я слышал, что к такому воспеванию нам аппаратха приводит критика преданных. Теперь просто продолжать. The question is just, I've heard that such kind of chanting нам аппаратха and just causes by the criticism of devotees. Now I should just keep going. I heard that offensive. Yes, offensive. It's nama aparadha. Offensive chanting is because someone is criticize other devotees.
And should that person just keep going with his chanting? Yes, you should go, always go on with your chanting. You have to go, you never stop chanting. Не прерывайте свое воспевание, вы никогда, вы должны продолжать в любом случае. Don't give up the chanting. Не бросайте свое воспевание. But at the same time lament that your chanting is so poor. Но в то же самое время сокрушайтесь о том, что ваше воспевание настолько обеднено. That although there's so much nectar in the holy name, you're not able to taste it. You should lament. You should consider yourself very unfortunate. И вы должны скорбеть о том, что хотя в святом имени настолько много нектара, но вы его не чувствуете. Вы должны себя чувствовать очень несчастным, неудачным. And pray to Krishna that one day I want to taste the real nectar of the holy name. И молитесь Кришне, чтобы в один прекрасный день вы могли почувствовать истинный вкус святого имени. So giving service to the devotees will certainly help you to get more taste for the holy name. И преданное служение преданным, конечно же, поможет обрести вам больше вкусов с повторения святого имени. And joining the Sankirtan, taking part in the Kirtan and Sankirtan chanting of the holy name, that will also help you to develop more taste for the holy name. То, что вы будете присоединяться к Санкиртане, воспевать святое имя, участвовать в киртанах, это также поможет вам развить больше вкуса. Never give up the chanting and never avoid any opportunity to take part in the chanting of the holy name. Никогда не бросайте воспевание святого имени, никогда не упускайте возможность принять участие в воспевании святых имен. And just by taking part in these activities, it destroys sinful reactions. И участие в такой деятельности, оно разрушает греховные реакции. Remember, we're coming from the material world, and we have a lot of sins, we have a lot of bad karma. But by doing Sankirtan, by chanting the holy name, we can remove these sins. Помните, что все мы пришли из материального мира, и мы сделали очень плохой, много плохой кармы, и совершили очень много греховных поступков, но Санкиртана устраняет последствия всех этих деяний. Yeah. Okay. No more questions in the group. Thank you very much, Guru Maharaj. Alexander Prabhu said. Okay. Thank you. Спасибо. So thank you, Tatiana, for your translation. And thank all the devotees for listening, participation. Спасибо всем, дорогие преданные, за ваше участие, за то, что вы слушали. Микрофоны, дорогие преданные. I hope you can help. I hope you can have a nice Janmashtami and Vyasa Puja. Я очень надеюсь, что вы замечательным образом проведете Janmashtami и Vyasa Puja. So please take care, stay healthy. Пожалуйста, заботьтесь о себе, заботьтесь о своем здоровье. Шрила Прабхупад ки джай. Джай. Гор Бхакти Вринда ки. Джай. Джай. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Hare Krishna.